Привет зрителям канала Топ от Китая. Наверняка вы знаете, что одной из популярных антистресс игрушек в последнее время являются спиннеры. В сегодняшнем видео будет подборка из 7 самых продаваемых спиннеров с AliExpress. Обязательно смотрите видео до конца, и вы сможете получить один из спиннеров совершенно бесплатно. Погнали! Первым товаром является вот такой двухлепестковый спиннер. Выполнен он из металла и имеет необычную градиентную расцветку. Второй спиннер не совсем обычный, но пользуется большой популярностью у покупателей, ведь его заказало более 10 тысяч человек. Спиннер оснащен светодиодами с разными цветами, которые создают зрелищный эффект при вращении. Особенно круто смотрится в темноте. Большое количество положительных отзывов и об этом товаре. Данный трехлепестковый спиннер с градиентной расцветкой имеет общий балл у покупателей 4,8 из 5. Состоит он из цинкового сплава, а сам подшипник сделан из нержавеющей стали. А вот это и есть самый первый и самый популярный спиннер. На Алиэкспрессе его купило более 90 тысяч человек. Простота, надежность и самое главное низкая цена являются причинами такой популярности данного товара. У продавца есть огромное количество расцветок, и поэтому каждый может подобрать себе по вкусу. Перейдем к более интересным по форме спиннерам. Данный спиннер выполнен наполовину ручной сборкой и наполовину механической. Весит он около 50 грамм и имеет интересную конструкцию лепестков, который легко складывается и в сложенном виде имеет размер около 6 см, что также удобно для переноски. Еще одной разновидностью спиннеров, пользующихся достаточно большой популярностью, являются спиннеры с шестернями. При вращении центральная шестеренка придает вращение боковым, что создает красивый эффект. Можно заказать с 2 или с 3 лепестками. Сам спиннер состоит из латуни. И наконец спиннер в виде значка Бэтмена. Выполнен из пластика и обладает кучей различных расцветок. Есть даже светонакопительный. При такой низкой стоимости грех такой не заказать. Ссылка будет в описании. А кто хочет получить данный спиннер совершенно бесплатно, должен выполнить всего 3 простых условия. Поставить лайк под видео, подписаться на канал и написать в комментариях, какой спиннер вам понравился больше всего. Розыгрыш будет в описании к следующему видео. Всем спасибо, подписывайтесь на канал Топ от Китая. Пока!